Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Вот такой вот камин я сделала своими руками. Поздно спохватилась. Нужно было заснять полностью процесс его изготовления. Но камин как бы уже практически готов, поэтому я объясню на словах. Каркас я сделала из пенопласта, подобрала, то есть вымерила полностью, как бы, размеры, чтобы это все было ровно. Вот. Также я обмазала этот камин гипсом, как бы укрепила, сформировала вот этот вот весь рельеф. Внутри я вот эти кубики, кирпичики выложила. Также из кусочков пенопласта наклеила их на горячий клей. Угольки я сделала из гипсов. Внизу у меня они черненькие, сверху красненькие, имитирующие горение. Также губкой я нанесла краску, как бы в виде глиняных кирпичиков. Дальше я буду заниматься уже декором. Из вот таких вот камушков на клеевой пистолет я сделаю немножко как бы выкладку, чтобы камин смотрелся более реалистично. Вот так вот мелкие камушки я клею на клеевым пистолетом на клей. Хочу обклеить вот так вот все по вот этим вот краешкам. Посмотрим, что у меня получится. Выкладку камнем я закончила. Теперь я хочу вот это вот место сделать как бы изразец. И буду я его декорировать обычными макаронами, сажать на клеевой пистолет. Затем я покрашу. И, наверное, уже больше ничего добавлять не буду, кроме как единственное, я вот здесь вот еще сделаю как бы дрова, положу кусочки вот такой бересты и уже буду покрывать лаком. Вот такой вот камин своими руками у меня получился. Делала его, конечно, не показывала на видео, как я его делала. Если кого-то заинтересует, я смогу уже показать всю технику выполнения с размерами. Все. А так сверху я сделала ракушки для декора. Вот здесь вот выложено камушками. Из макарон я сделала дрова. Красила и белый, потом черненький у меня. Чуть-чуть подзатемнила вот эти вот краешки. Туда я поставила плавающую свечу внутрь. Это, конечно, не столь безопасно. Только когда вы, допустим, находитесь рядом, читаете книгу, пьете чай, можно поставить туда свечу. Ну, а для безопасности можно туда заказать LED-гирлянду, чтобы он, допустим, у вас ставить на ночь можно с этой LED-гирлянды, чтобы он светился в темноте. В общем, вот так вот. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Будет много новых видео, рецептов в промежутках отдыха. Будут вот такие вот поделки. Смотрите, учитесь. Всем пока.